Смотри, песня, одна из песен, за которые все залы твоих концертов всегда будут там изрядно набиты девочками, это песня «Космос». Мгм. Когда ты писал ее, это было обращение к конкретному человеку? Нет, совокупность. Просто собирательный образ женщины, в принципе. Как это происходило? Ты можешь перенестись в то время, когда ты писал? Сколько это заняло? Как? Я услышал, короче, у Васи был бит, это я на газе только начинал тусить немного, это был старый газ, и у Васи был бит, где он нарезал даже чарушу, получается, сэмпл вот этот, ну, там был просто лупчик, драм, ну и сэмпл. Мне понравилось, я взял за сутки, там, ну, там за день и за ночь я, короче, написал 2 куплета, принес Вася, просто зачитал, такая хуйня, говорю, пиздец, мне нравится, вот, блядь, послушай. Он говорит, пиздец, охуенная песня, тут же садится, начинает разъебывать музыку просто, и все. Чем вдохновился? Вдохновился, опять же, той же Дашей Чарушей, как голосом, так и ей в клипе